продолжим наш сериал по диагностике и ремонту пылесоса. Вот такой пылесос Samsung. Что же с ним? Давайте посмотрим. Все, ну как же. Здесь. Это вот это. Выномать. Это вот того. Вот здесь. Потому что это того. Так мы будем. И летать свободно. Свободно коктейля. Свободный. Сейчас суток. Вот всякий этот. Зачем накладывала такую губку сверху и предупреждает. Зажигаем мотор. Здесь двигатели. На всем пройдет. Раз фильтра все не пройдут. Запределила, но нет, свободные. А так, ее следует сейчас вставляется на губках. Уборка закончена, включен, включа. Все это гудит привычно. Здесь. Ну, как будто ты этого нормального, что пошумело. Но это создавать Викторию пылесоса. Вот такой Виктория пылесос. Победительница. Виктория победительница продавала пылесос. Ну как что-нибудь сделала. Ну все, давай на этом все, ребята, и всем пока.